Здравствуйте! Вы на канале Пятнистая Звезда. Меня зовут Рыбка Блу. <связать> И сегодня я вам покажу новинки своих игрушек. Это не ЛПС новинки, но... Э, секунду. Многие используют вещи из Silvanian Family для LPS. Например, всякие карандаши часы там, можно там раковину, кастрюли, даже все что угодно. Множество ребят берут все из Силванин Family. И вот сегодня у меня две новинки Silvanian Family. Первая новинка это вот такое вот пианино. Правда оно не открыто, я его сейчас открою. Ну вот, так скажем, я вскрыла этот пакет. Сейчас посмотрим, что же там внутри. Ой. Так. Ух ты! Ничего себе! Что у нас тут? Ой! Вот! Такой вот у нас рояльчик. Даже не рояльчик, а пианино. Тут написано Silvanian Families. Нотки и педалики. И все нажимающиеся. Очень прикольно. Я в восторге. Но вот. Тут наверняка есть что-нибудь еще. Можно посмотреть. Ой, точно, вот. Тут еще к нему сиденьется. Вот. И вот я еще нашла в, в упаковке такую вот бумажку. Это наверняка ноты. Сейчас мы их откроем и достанем. Ой, липкая очень упаковка, поэтому трудно доставать. И сейчас... Вот, я наконец-то вытащила эти ноты. Вот, я их поставила. Так красиво получается. И, и еще вот этой упаковки. Ну, есть... Ай, сейчас. Такая вот бумажечка. Все. Вроде больше в коробке нет ничего разложу эту бумажку и покажу, какие вещи Силванин Фэмили у меня еще есть. Коллекция Силванин Фэмили просто огромная. Ну вот у меня есть. Тут на камере, наверное, плохо видно, но у меня есть вот это. А также у меня вот этот набор есть. Вот этот еще у меня вот этот по-моему есть вот фортепиано вот от этого вот мы сейчас раскрывали комнаты вот ванная у меня есть что еще вот, вот. сейчас поищем Вот такая вот тачка с мороженым у меня есть. Ам, что у меня еще? Обувной магазин. Сейчас. Вот, обувной магазин у меня есть. Вот такой вот, по-моему, супермаркет. Нет, это не супермаркет. Это да, игрушечный магазин. Магазин с игрушками. У меня есть. Вот такой вот школьный автобус. Ну, по-моему, на этой страничке это все. Тут еще есть сзади. Вот видите, какой тут дом. Вот он у меня весь, этот дом целиком есть. И вот такой вот домик у меня тоже есть. Дальше идут семьи. Вот у меня из семьи шоколадных кроликов есть только одна зайка. Вот вот это. Вот вот большая. Вот с ней поменьше вот это. Вот, вот зайка в красном платьишке. Вот у меня таких даже две, если честно. Тут еще разные семьи. Ну вот. У меня есть семья э, ежей. Но из их семьи у меня не хватает только вот, вот этого одного маленького ежонка в голубом. А остальные у меня есть и мама, и папа, и дочка, и сын, и маленькая доченька. А вот маленького братишки еще нет. Ну вот. У меня есть такой стол. Холодильник у меня есть, правда, не такой, но другой немного. Вот такой вот, по-моему, шкафчик. Ну, чуть-чуть похожий. Вот такой вот набор с варежками. Тут пицца, кастрюли всякие. Это, по-моему, был мой самый первый набор. Что у меня еще есть? Вот такая вот ванная. Вот моя, одна из моих новинок. Вот эта рыболовская штука. Огородик есть со шлангом всем остальным тут грядочками. И колясочка красная. Думаю, я буду вам слишком долго рассказывать все, что у меня есть, но показать вам в самом деле я не могу, потому что у меня там небольшой беспорядочек. Но весь мусор запихиваем в эту коробку. И ля-ля-ля. Еще одна моя новинка, как я вам уже, наверное, говорила, это вот такой вот рыболовский столик. Это похоже на поход. Стоит зайка вот с этой судочкой, с ведром. И тут, знаете, так... такое меню э больше <походное>, походное Грибы, всякая там рыба, кукуруза, рыба. Ну, я уже, наверное, говорила, это больше так похоже на походную еду. Ну вот сейчас будем открывать. Ну вот этот пакетик я тоже вскрыла. Сейчас там что-то торчит. Вот сейчас заранее посмотрим. Вот. О, это, наверное, удочка. Да, это удочка. Сейчас я найду, с какой стороны ее открывать, и мы ее обязательно откроем. Ну вот, я открыла удочку. Вот это мусор. Ну вот наша удочка. Тут, правда, веревка закручена. Сейчас мы ее раскрутим. Ай, нафиг удочку. На ней вот рыбка вот такая вот. Ну, так, ладно, это была шутка. Я не съедобная. Я живу в Мертвом море. Ну, короче, вы поняли. Вот такая вот удочка. Сейчас не буду одной рукой ее раскручивать. Сейчас под... откроем штуку. Смотрим, что там еще есть. Ого! Стол. Сейчас мы откроем этот стол. Вот этот пакетик я тоже вскрыла. Такой вот у меня там был столик. И скамеечки. Сейчас, скамеечки. И теперь перейдем к самому крутому. К жратве. Тут помимо жратвы есть еще какая-то... Это, это тарелки. Тарелки. Сейчас мы их тоже откроем. Тарелки, тарелки, открыли мы тарелки. Теперь, теперь эти тарелки мы быстро встаем. Тарелки, тарелки, расставляем все тарелки. Раз, два, три, и четыре. Мы расставили тарелки. Теперь самое крутое. Открываем нашу жатву, нашу жатву, нашу жатву. Панзай! Блин, открыл. Сейчас мы соберем жатву в кучу. Дорогу, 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 мне торопиться. Надо узнать, надо узнать, что я за птица. А почему? потому плохо на свете, плохо на свете жить ему, жить ему. Знаю, знаю, знаю. И цают, потому что, потому что, Небесенки поют, те, которые поют, птицами, птицами, птицами зовут, птицами, птицами всюду признают. И должен узнать, что он за птица. И если он не птица а, например, червя... Вот тут мы немножечко эту еду э, проставляли. <плес> вот даже тут рыбы есть немножечко. Всю эту рыбу мы потом сложим в это ведро, которое мы, конечно же, потом э, распакуем. Вот. Так я расставила жертву нашу. Вот на столик. Ну, это были все мои новинки. Ай, рыба упала. Ведро с рыбой. Это походная вся жертва. И вот такая вот фортепиано. До свидания. Подписывайтесь на мой канал. Если вам понравились мои э, с новинки, ставьте лайк. Если нет, дизлайк. Ну, вы поняли меня. Короче, goodbye. Всего вам удачи.